Всем привет, меня зовут Данил, и сегодня я расскажу вам, как ухаживать за роботом-пылесосом. Внезапно сломался аккумулятор, не видит базу, выбрасывает мусор обратно на пол. Эти жалобы на работу робота объясняются просто. Пользователи забывают, что у роботов есть 9 правил. Правило первое. Полная первая зарядка аккумулятора в соответствии с инструкцией. Правило 2. Полная разрядка аккумулятора. Правило 3. Правильное хранение аккумулятора на время отпуска или длительного перерыва в работе. Правило 4. Правильный уход за глазами и ушами пылесоса. Правило 5. Уход за щетками. Грязные щетки с намотанными волосами и шерстью животных не только ухудшают качество уборки, но и заставляют пылесос работать на максимальной мощности. И ему приходится тратить больше энергии на вращение щеток через силу. Правило 6. Своевременно очищайте пылесборник и производите замену фильтров. Правило 7. Предварительно уберите с пола все вещи и провода. Правило 8. Выбирайте правильное место для зарядной базы. А это значит, что вдали от батарей, нагревающихся приборов, солнечных лучей, чтобы прибор не перегревался. Правило 9. Пусть работает пылесос, ведь чем чаще он работает, тем, как ни странно, лучше для него. Даже недельная пауза может негативно сказаться на работе аккумулятора. А у меня на этом все. Пока!